Компот, зря ты это сделал. Теперь все будет только хуже. Коржик раскрутил за веревку машину трех котов и со всего размаха ударил ею по пожарной машине. Машина трех котов знатно помялась, и пассажирам, которые находились в машине трех котов, было очень плохо. А голубь не щупал, вот так вот нынешом в селе для ханы рот, как мы же жасу, селами обманцы, вот так вот нынешом. А не шам и нрожал попу и ел ряду, а хам здорово свезли, вот так вот нынешом, кварю везло, сюрк сырк жрок. На жухах лёд и любу свебись, лалась где-то их нарез, то в мак. Компот, зря ты это сделал, теперь все будет только хуже. Коржик раскрутил за веревку машину трех котов и со всего размаха ударил ею по пожарной машине. Машина трех котов знатно помялась, и пассажирам, которые находились в машине трех котов, было очень плохо. А голубь не щупал, вот так вот нынешом в селе для ханы рот, как мы же жасу, селами обмотанцы, вот так вот нынешом. А не шам и нрожал попу и ел ряду, а хам здорово свезли, вот так вот нынешом, кварю везло, сюрк сырк жрок. На жухах лёд и юбу свебись, лалась где-то их нарез, то в мак. Компот, зря ты это сделал, теперь все будет только хуже. Коржик раскрутил за веревку машину трех котов и со всего размаха ударил ею по пожарной машине. Машина трех котов знатно помялась, и пассажирам, которые находились в машине трех котов, было очень плохо.